Здравствуйте, подписчики на ютубе. Сегодня я бы хотел с вами поговорить о угловом камине Сицилия. Производитель это у нас город Новосибирск, фирма Грейвари. Так, что можно сказать по этому камину? Сицилия угловая, получается она у нас 9 киловаттная, то есть идеальный угол, то есть у нас 90 градусов. Вверху выход диаметром 115 миллиметров, если я не ошибаюсь, по-моему 115. Сверху у нас два кругляшка чугунных, один чуть побольше, другой чуть поменьше. То есть что там видим? Пламя-гаситель. Все в шамотном кирпиче. Сейчас покажу поближе. То есть сверху, как в принципе у всех каминов, это у нас отверстие конвективное для горячего воздуха. То есть сверху, слева и правого бока. Сзади тоже самое отверстие. По бокам видим такие декоративные вырезы с плиточкой внизу. То есть довольно-таки прикольно сделано, аккуратно. Снизу выемка такая. Так, надпись Грейвари. Вроде как нержавейка. С этого бока у нас тоже плиточка. Так, сверху у нас есть такие система чистое стекло. Закрыть, открыть. Снизу то же самое, уже подача кислорода тоже есть. Довольно-таки большой обзор у стекла. Ручка. Ну, ручка, кстати, очень довольно-таки плотно прилегает туда в камин. Так, что можно здесь увидеть? Так, паспорт пока достанем. О, свеженький, 19-10-16 года упакованный. Так, что это? Все в шамотном кирпиче. То есть бока, низ, как видите, все. Скорее всего, это ШБ5 кирпич, то есть стандартный, без всяких вырезов. Как, ну, кроме низа, какой-нибудь например, если что-то сломается, можно легко купить и заменить. В принципе, его колосник такой необычной формы у нас здесь. Вот такой первый раз вижу. Ну, зольник это очень здоровый, такой хороший зольник. То есть такие удобные. Ну, выреза под сушку дров здесь, конечно, у нас нету. Но это ничего страшного. Кому надо, дров не все купили и вперед. Так, сейчас мы посмотрим про его характеристики. Так, Сицилия. В кубах объем 100 кубов, мощность 10 киловатт. Вот немножко странно. Вообще 1 киловатт по СНИПу приравнивается к 10 квадратным помещению. Если он 10 киловаттный, значит должно быть 100 квадратов. При высоте потолкового 2,5 метра должно быть 250 кубов, написано 100. Надо изучить подробнее, очень странно. Масса у него 104 килограмма. Диаметр написано 105, это как бы 110 труба, да? Но 110 труба туда не налазила, мы проверяли, а 115 подходит. Она чуть-чуть совсем люфт имеет, но если асбестовый шнур примотать, то как бы все будет нормально. Топливо написано дрова, внимательно. Ну, хотя на буром угле оно тоже будет работать. Высота камина 834 мм, глубина 546 и, соответственно, ширина 747. Ну, в принципе, сюда полено полметровые, в диаметре сантиметров 10-15, штуки 4-5 влезет. То есть довольно-таки неплохая топка, но вот в паспорте небольшие писки, что она 10 киловаттная и 100 кубов. Еще раз повторюсь, 1 киловатт по СНИПу это 10 квадратных метров. То есть там, скорее всего, 100 квадратов должно быть написано, а не кубов. А кубов получается 250, потому что обычно печи и печи камины меряются в кубатуре, в объеме отапливаемого воздуха. Ну, такой кратенький обзор. То есть, как бы, вид имеет. Цена 23 400 у нас в Краснодарском крае ее. Как бы, довольно-таки, я бы не сказал, что дорого за угловой камин. Но все же, кому как. Есть такого же плана за 20. Как бы там 3-4 тысячи разницы. Ну, это вроде покрасивее. И обычно редко, когда идут с конфорками. А тут еще аж целых две. Поэтому что, судить не мне, судить покупателям. Всем удачи, спасибо за просмотр этого краткого ролика и подписывайтесь на мой канал.